Всем хайо, и с вами снова Ира. Играем катку в нокауте. Погнали. Начинаем катку. Я играю за Джесси. И, как обычно, иду в мой любимый угол и ставлю галочку и иду в центр. Пытаюсь убить Пенни, она меня чуть не убивает, но Динамайк ее убивает. Я иду за Тиком, убиваю Тика. Дэрил пытается охотиться на Динамайка, у него не получается, и Динамайк чуть его не убивает. Но я не попадаю ни разу в Динамайка, и его убивает другой Динамайк. Короче, выигрываем раунд. Как обычно, ставлю галочку и иду в центр. Дэрил убивает Динамайка. Я пытаюсь убить Пенни, она меня убивает, но Динамайк убивает Пенни и убивает потом за этим Тиком. Ну Если ладно, что, извините все, за пока. посторонние звуки. Всем пока.